Есть такая тема, как скрипучий пол в старых домах. Ну, как в старых советских хрущевках и так далее, брежневках. Вот. Задолбал пол скрипеть. Видел я там всякие видосы. Да, пол, конечно, страшный, но ну да ладно. На нем ковер все равно большой. В общем, нужно сверлить отверстие. Найти лагу по гвоздям. Ну, я с помощью магнита тут попытался найти, но вроде находится. Некоторые даже видно шляпки, но не везде. В общем, нужно просверлить отверстие. Шуруп этот диаметром 5 миллиметров на 80. В общем, нужно засверлить так, чтобы попасть в лагу поперечную. Вот. Некоторые бывают промахивался. Ну, сверлил рядом, значит. И шуруп, он как бы притягивает эту влагу к доске. То есть сверлить обязательно сквозным отверстием больше 5 миллиметров, ну, чтобы шуруп заходил свободно. И нужно притянуть влагу. Вот. А где все это ссохлось, надо будет потом. Там есть места, наступаешь и ударяется. То есть там настолько все ссохлось, что уже ударяется весь пол об бетонное перекрытие. Туда нужно вкрутить. Есть шурупы здоровые. Надо засверлиться, узнать длину и засверлить огромный шуруп, типа на 8 с резьбой. И отпилить просто болгаркой сверху, чтобы он уперся. И тогда уже она не будет шевелиться. Я тут насверлил по 2 шурупа, забабахаю. Вот я один ряд прикрутил, и уже как-то эффект уже даже есть небольшой. Вот, посадил я на шурупы, даже у стены скрипело. И когда прикручивались, прям притягивались. Видно, что доски прям туда уходили. Вот очередная влага. Ну, там целый ряд. Действуют скидки 274 60 80.